снимки. Мне пришлось, скорее, в начале быть участником боевой операции, самой крупной в Афганистане, это Жавара, Жавара. где это два километра от Пакистана, самая укрепленная, делали ее это, китайские это инженеры. Это вот, уникальная, но ну, я вам скажу, представьте, гора, огромная гора, и разрезанная так наполовину гора, и в горе сделано 50 туннелей. Туннели, это там, веских, да, там, с оружием, все это. Мне пришлось и, и с немногим, с генералом армии Варениковым там были, вот смотри, вот, и, и вот есть строки из газет, называется «Разгром бандитского логова», Тогда, значит, совместная операция советской армии и афганской. Это вот здесь фотографии, где с журналистами, которые привез, это генерал армии Вареников, Лещинский, потом это газеты «Правда», «Известия», «Красная звезда», вот они в разных газетах были. А вот уникальный снимок в ней была статья в газете октября 86 -го года. Это как раз мои разведчики взяли итальянского журналиста со всей иммуницией, Именно в караване. Вот. Были там и японцы, но, к сожалению, японский советник постреляли, этот сбивал. Но это как раз у меня в моем кабинете все эти были документы было. За полгода он отснял, у него были очень серьезные документы представительства, его в каждой банде. И он по всем бандам формирования ходил, он собрал уникальный где-то около 35 кассет, кассет. Около именно вот это, что тогда были кассеты, диск, ауди, ауди, 50 было. Где-то три блокнота это. И это все было. И вот уже документы. У него уже был билет. Венеции, вторую все эти другие, кинокамеры мы захватили, все это. И вот тогда в газете «Правда», я смотрю, это 90%, это моя докладная в особое дело армии 40-го в Кабуле. Заместить следы да не удалось. Вот такая вот интересная заметка, и тут описано. Ну, тут описано, что это взяли афганские. Ну, вы знаете, был период, когда нельзя было именно печатать о том, что мы ведем боевые действия, а тем более снимать. Почему мне удавалось снимать? Почему? Потому что у меня такая голос была, что можно было делать, и я знал, что придет время, и мы это делаем пока. А во второй э, части я бы хотел бы именно э, показать, показать и Игоря Панчука, который непосредственно был в 668-м отряде с вот, с первого дня, кажется, его формирования, он расскажет именно, как работает наша организация ветеранов разведки Украины. Вот. Она международная организация, туда входит Украинская, это Российская, это Белорусская. Вот. Но мы их тоже покажем вам фотографии. И вот именно 6 февраля 2009 года исполнилось 20 лет вывода нашего отряда спецназначения с Афганистана. И спустя 20 лет происходила встреча у нас в Первограде. С нашего, с более 250 человек. Но более детально, я думаю, Игорь расскажет, он был в комитете, поэтому все-таки он расскажет.